первый водопад. Совсем недалеко от старого бара. Буквально 15 минут ходьбы. Симпатично. На второй, говорят, лучше. Сейчас проверим. Заснеженные вершины совсем рядом. Сегодня мы туда не пойдем. Смотрите, какое дерево. Видимо, в него молния ударила. И ты тут живешь, да? Извини, ничего не принесла. Красивая водичка. Людей много, тут, правда, мало совсем места. Разминуться негде. В принципе, летом тут и искупаться можно. Ну, туда ведь. Тут, конечно, очень красиво. Это место стоит, чтобы до него добраться, однозначно. Что на тарзанке решил попробовать, что ли. Ничего себе. Смелая. Ну, давай.